Металлургия – это и есть основа города, и благодаря ей мы развиваемся, мы растем. Сегодня нет, наверное, семьи, которой бы не касался этот праздник. Поэтому он особый и в особом ряду в городе Никополе. Хочется вас искренне поздравить от имени Мискового головы, от себя лично. Пожелать вам счастья, здоровья, тепла и полных сердец любви. Сегодня, наверное, самый горячий праздник и самый грандиозный. Это День Металлурга. Поэтому, дорогие металлурги, я желаю вам крепкого-крепкого здоровья. Желаю вам тепла, любви и доброты в ваших семьях. Желаю вам только движения вперед, к новым победам, к новым лучшим условиям труда, работы и жизни. Всего самого-самого замечательного, дорогого и теплого, что каждый друг другу из нас может пожелать себе. Пожелать вам, дорогие металлурги, успеха в вашем благородном и нелегком труде. Пожелать вам крепкого здоровья, осуществления трудовых целей поставленных трудовых целей, счастья, благополучия, вам уюта в ваших домах, мирного неба над головой, развития и становления нашего города Никополя.